Все, Оператори теж готові. Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо прес-конференцію. Презентація військово-патріотичного клубу Айдар і у прес-конференції будуть презентовані напрями роботи клубу з військово-патріотичного виховання також спортивне орієнтування, військовий та фізичний вишкіл, популяризація здорового способу життя та національних цінностей. А також військово патріотична робота в школах і сприяння зміцненню обороноздатності держави. У прес-конференції беруть участь Сергій Мельничук, народний депутат, засновник та перший комбат 24-го окремого штурмового батальйону Збройних сил України Айдар. Олександр Мутрук, голова правління Дніпропетровської філії військово-патріотичного клубу Айдар. Іван Тодорук, віце-президент військово-патріотичного клубу Айдар. Будь ласка, Сергій Петрович, вам слово. Вітаю всіх. Військово-патріотичний клуб Айдар, чому виникла така ідея? Військово-патріотичний клуб Айдар це, скажімо, це молодший брат того батальйону, який зараз знаходиться на фронті, який воює, захищає нашу, нашу країну. І ми всі бачимо, що в Нашій країні за 23 роки не було ні одної молодіжної організації, яка б почала підготовку нашої молоді, наших діточок з з малечі, от, готувати їх до в дусі національного захисту патріотизму в дух нашої української нації, і це не повинно означати, що там. Хтось розмовляє на українській, на російській мові. От, всі е, мають бути одні, єдині українці. Ми маємо бути одною нацією на всій території України. Україна це країна, яка знаходиться в центрі Європи, яка, е, маючи колосальні Запаси корисних копалин, яка знаходиться в дуже важливому місці розташування логістичному, яка має транспортні, яка має. Будь ласка, вимкніть звук мобільних телефонів. Яка має, яка має транспортні розв'язки, це автомобільні залізничні? яка має Порти. це Країна, яка може сама себе забезпечувати і бути тим е, самодостатнім е, взірцем держав, державності. Тому я думаю, нашу е, це Україна має бути позаблоковою країною, яка б е, могла б сама себе забезпечити. От, і ми маємо цю націю, яка українську націю, маємо виростити. От, дійсно, українців, гідних українців, тих українців, які будуть пишатися. От, це ми маємо з малечку їх виростити, от, а ту корупційну складову, яка зараз дошла, а яка є зверху, ми маємо все-таки прибрати. От, і щоб у нашій країні кожна людина жила в достатку. Ну це приблизно для чого створюється цей, ну, патріотичний клуб. А, чи є що я ще додати, будь ласка? Іван? Стосовно патріотичного виховання, а, скажіть, будь ласка, що саме будете будете, як ви будете взаємодіяти з, зі значить, школами? Значить, ми будемо взаємодіяти не тільки зі школами, ми будемо починати своє взаємодія з самого раннього віку, то есть, е, навіть з дитячих садів. Почому? Украина, она начинается с чего? Украина начинается с сердца ребенка, то есть с его формирования. То, что ему даже в малом возрасте. И когда этот ребенок растет, то есть наш девиз, он какой? Здоровый я, здоровая семья, дальше здоровое общество, здоровая страна. Вот, то есть с детского сада будем уже начинать проводить военно-патриотическую работу. Разные спортивные зерницы, спортивно ориентированные. Это не будет у нас ставиться ставка там, выращивать боксеров, самбистов там, и так далее. Это будет, это будет э, спортивная, патриотически подкованная молодежь. Мы будем привлекать ребят, которые э, войны, войны, АТО. Это будут в основном, в основном будет ставка ставиться это на бывших ребят, которые служили в Айдаре и те, которые служат в Айдаре. Вот на сегодняшний день все, все, все мы вместе помогаем. Почему Айдар? Айдар он был э, с первого дня, э, с первого дня это самые патриотичные люди, те, которые ковались на Майдане. Вот и по сегодняшний день они стоят все на передовой. То есть это это пример, это показатель, это ну, это наш флаг. Вот. и э, мы будем просить обращаться через средства массовой информации, чтобы инструктора по спортивному ориентированию, по разным видам спорта, пускай приходят к нам, пускай помогают, мы всем будем рады, наши двери открыты, будем взаимодействовать, сотрудничать со всеми. Благодарю. Александр, то есть и с детскими садами, то есть не да, только школа, это даже да, младшая да, школа. Да, да, вы знаете, как деткам интересно, вот мы когда-то ходили, пришли ребята в детский садик. Вот. И как вот эти вот ребятки все, казалось бы, они ничего не понятно, Да они понимают, не меньше, чем мы взрослые. Они вот так вот обступили. И столько вопросов начали задавать, а чего вы пришли, а что, пора отступать. Да нет, наступать. Вот такие же вот, а как то? Давайте мы там за вас и молимся. И все, вот это дети, которым по 4, по 5 лет. Вот их сердце, оно уже сегодня формируется. И нужно формировать вот именно с этого возраста. Вот. То, что сегодня вот происходит в нашей стране, это следствие. следствие того, что никто не работал ни с детьми, ни с молодежью. Это следствие. Спасибо большое. Иван, вы сегодня отправляетесь в школу какую-то, да? Да, мы были сегодня с утра в первой школе. Сергей Петрович там передал музей Небесные сотни» книгу, которая была собрана на пожертвования людей и подписана родственниками погибших. Ну, я хочу еще добавить, почему про Днепропетровск. Днепропетровск это был первый город, который, в котором были сформированы батальоны территориальной обороны, который один из первых стал на защиту государства нашего, это не громко сказано, Украины против той нечисти, которая пришла к нам с востока. Поэтому мы подхватили эту инициативу и я думаю, что... В этом кроются успехи нашего будущего, потому что дети – это будущее, и мы должны закладывать уже в детском возрасте все эти, как бы, основополагающие моменты. Это духовность, это понимание, что человек. Я еще скажу, что вот эта беда, она очень объединила Украину, независимо от того, на каком языке люди разговаривают, на украинском или на русском языке, и сплотила. И мы все, все, один момент, разумели, что мы одна нация. Поэтому мы будем работать, и я думаю, в скором будущем будем э, давать отчет о том, что мы уже сделали, и покажем эту реальную работу. Спасибо большое. Дадим возможность задать вопросы журналистам. Пожалуйста. Есть ли вопросы, уточнения? Вы сказали, у меня вопрос к Александру, Сайд не программ, на Вы сказали, что будут приниматься ребята, которые были из АТО. Да. Но большинство ребят появляются с психическими отклонениями, с физическими проблемами. Как будет такой вопрос? Значит, ВПК «Айдар» на сегодняшний день входит в штаб объединенных батальонов у нас в городе, который создан для помощи, для координации. И там создана также громадская организация, которая будет помогать воинам АТО, то есть добиваться их прав. Также будут работать психологи. Вот. Если кому-то будет интересно более по, по штабу и по этим всем вопросам, вы можете прямо обратиться к пресс-службе штаба они, они вам ответят на эти все вопросы так как у нас это уже все в комплексе если сейчас это все разлаживать ну, времени нам не хватит вот. ВПК и ДАР на сегодняшний день работает и с обл администрацией и с МВД и ну, со всеми структурами и также со штабом объединенных я хочу добавить что работа с, с детьми с молодежью это тоже часть реабилитации тех же военнослужащих которые пришли из зоны АТО. Этим мы будем и их проводить реабилитацию. А можно еще тогда уточнение? То есть можно сказать, что Днепропетровск будет как первая ласточка вот, а, Она уже, уже есть, это первая ласточка, она есть, она перв, первая, и уже от Днепропетровска дальше есть регистрация в других регионах, в других областях. А в каких можете перечислить? Киев, кто давайте, еще заявки подал? Заявки подали Винница, Киев, Мукачева, ивано франковская Львовская область, Харьковская и Запорожская. Конечно. Э, э, значит, э, я рассказываю, как есть. Значит, вот на сегодняшний день я вас всех приглашаю, вы можете в 12 часов, начинается в интернате в Приднепровске, там работают наши инструктора на бесплатной основе, тренируют деток, там детки с отклонением, с нарушенной координацией и так далее. У нас на сегодняшний день там тренируется ну, где-то около 60 детей. И этот процесс уже идет, даже документы только готовились, а мы уже работали. Вот. Наши тренера тренируют деток, обучают сам просто физическая культура. Вот. У нас есть уже группы черлитинга, то есть у нас, у нас уже начал развиваться спортивный клуб. Вот. Это все внутренние структуры уже ВПК и да. Еще вопросы? преподают тренера непосредственно, те, которые имеют официальный дозвил на преподавание и так далее. Еще хочу добавить, это без, безоплатно. Вот, и мы сейчас ведем переговоры с государственными чиновниками, чтобы этот был общенациональный проект. И там были заложены, хотели общенациональный проект в другом ключе делать. И я думаю, что все-таки мы объединим это уже с государственным, полностью общегосударственным вот, проектом и будем это все дальше пропагандировать. И в этом, я думаю, нам помогут и наши друзья, которые входят, это, и которые меморандум с нами подписали, это и правый сектор, это и Днепро-1. И, Кривбас, Донбасс, Донбасс, и Донбасс и, и Кривбас ну, очень много кто нас поддержали в этом я думаю мы все вместе объединимся и это, этим будем заниматься потому что это наше будущее и мы это видим как э, фактически на, на фронте как сражаемся вот. только добровольцы э, фактически делают основу наших оборон и побед еще один вопрос скажите как вас вы выбираете школы, детские сады, интернаты, детские дома семейного типа. Потому что есть такие интернаты, которые, допустим, в котовке есть интернат будет собственным отклонением, но находится в 100 километрах на севере а Днепропетровска, то есть территориально очень далеко. Я, открываю, я вам рассказываю тогда постепенно. То, что у нас в городе, мы стучимся, где нам открывают, туда мы и заходим. Вот. Ну, это действительно так. И сейчас, сами понимаете, многие понимают, что очень сложно попасть где-то в спортзал в школы. Очень сложно, потому что заняли аматорские структуры, заняли коммерческие структуры время в спортзалах, в школах, в разных коммунальных предприятиях. Но сегодня ведутся переговоры с руководством обл. администрации и нам обещают помогать в этих всех направлениях. А то, что вы спрашиваете, за сколько за 100 километров от города, значит, это можно решать так. Какой населенный пункт мы можем там открывать осередок, там принимать в организацию специалиста, который дипломирован, у которого есть соответствующие документы, то, что он может тренировать, то, что он может преподавать, потому что это все, это дети. И, пожалуйста, он может там на месте, не надо никуда ездить, он может на месте развивать структуру и также тренировать, также нести наш флаг и заниматься этим. Еще вопросы? Как восприняли родители? Я так думаю, вот если вы сегодня поедете на наш спортивный праздник, вы поймете родители нормально. Есть, конечно, те, которые там раз там посмотрели, а форма, война, там один мальчик одел на себя бронежилет померить попросил. Вот, так мама там вся в слезах, сними быстро, там не надо, там. ну то есть, сами понимаете, каждый родитель он индивидуален и кто как воспринимает, но в основном все, да, все относятся одобрительно, потому что говорят, но понимаете, вот сколько вот 20 лет, 20 лет в основном, зайдите в реестр военно-патриотических клубов, Тысячи. Громадских организаций тысячи. Но в основном, смотришь, они только на бумаге. А действующих их практически нет. Они ну, все просто бумаги. Может быть, кому-то для какой-то там отчетности, кому-то для каких-то политических там манипуляций или что-то в этом роде. А действующие, ну вы о нас уже можете слышать. После вот сегодняшнего выступления уже выйдет наш сайт. Мы есть уже на Фейсбуке. У нас работает волонтерская группа. И очень сильно работает волонтерская группа. Нас знают и на передовой, и ну, везде знают. Ну, так что приглашаю к нам в гости. Приходите в офис, в штаб. В а где находится? Еще можете адрес прогодеть. Офис находится Московская, 6, корпус 2, комната 27. Я хочу еще добавить, мы в начале пути, поэтому много планов и много есть возможностей. И если еще будут подключаться и родители, и вы, и общественность, тем лучше будут результаты. То есть нужно информировать о том, что ничего страшного в этом да, нет. Да. Еще вопросы. Как будет проходить? То есть это будет физическая подготовка, да, боевое искусство. У каждого возраста может быть особенность. Я понял. Вы знаете, каждый ребенок, он индивидуален. И, допустим, работая в интернате, где детки с какими-то физическими отклонениями или там психологическими, идут ну, разные работы. То есть мы, мы советуемся с преподавателями, которые там, которые преподают физкультуру, чтобы деткам было бы интересно. Есть даже такое, что вот детки приходят, а с ними просто разговаривают, просто там... Ну... Просто вот они присутствуют, просто бегают, когда кто-то тренируется, они там находятся. Им это уже интересно, они уже другие, у них глаза горят, они совсем становятся другими. И э, сказать там физическое это будет, или идеологическое, или еще какая-то работа, это невозможно. Каждый ребенок, каждое, каждое учреждение, оно индивидуальное и имеет индивидуальный подход. Как эта группа будет формироваться? Школе? Да, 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 да это группа. Старшек, старшеклассники даже смогут э, проходить у нас начальную военную подготовку. Вот, э, это уже, допустим, с 14 лет, с 15-16 лет. Вот у нас уже есть ребята, которые э, со старшими ребятами ездят в лагерь, вот, и они уже ну, готовятся, они смотрят, они становятся мужчинами. Мой, мой сын, ему 16 лет, он на следующей неделе едет уже на 3 недели обучения со старшими ребятами в лагерь. Собирать, разбирать автомат научиться? Конечно, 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 конечно. Отжиматься от пола потягаться на творнике, там, ну, строевая, кашу есть научиться и так далее. А главное, главное еще детей с улиц забрать, чтобы они э, не бродили, ни где-то ни, э, никаких дурных мыслей у них не было. Их забрать с улиц, организовать, чтобы э, занять их чем-то неплохим, а именно чем-то хорошим. Конечно, конечно. Может человек просто прийти и сказать, я вот была там преподавателем английского языка, чем я вам могу помочь? Создавайте группу, обучайте английскому языку, что, что угодно привлекайте. Чем больше людей привлечен, чем больше людей будет назнать. То есть это информационное поле, это занятие, это помощь друг другу. Вот. На сегодняшний день вот человек просыпается, и у него мысль... А что, если завтра что-то со мной, вот, или какая-то ситуация, что мне делать? Что мне делать? А когда ты уже находишься в таком коллективе, где есть силовая структура, где есть военно-патриотическая, спортивная структура, то есть разного рода преподаватели, мы все вместе, мы все информированы, мы все друг другу придем на помощь любую секунду. Как, какая бы ни нужна была помощь. И особое внимание будем определять именно тем подросткам и семьям, Именно кто потерял кормильцев. Именно им будем больше внимания определять, как и подросткам, так и семьям. Это будет своеобразная психологическая реабилитация? Уже, уже на, сегодняшний день, на сегодняшний день у нас есть список семей, которые мы уже выделяем сух, сухпайки, формируем. Если там не хватает чего-то, не хватает, мы все это выделяем, помогаем. Не могу не спросить, Сергей Петрович, а будет ли обмен, так сказать, опытом? Вы говорили, что уже правый сектор да, подключается, и другие там, добровольческие батальоны. Будут ли, допустим, кто-то из правого сектора приезжает там, в Днепропетровске с Киева, возможно? А, вот. В Днепропетровске же есть, да, но я имею есть в виду. координационный центр созданный. Вот, там сейчас уже более 20 организаций, да? Сергей, сколько у нас 17, 17. организаций. 17 организаций уже есть, которые подписали меморандум, и мы будем взаимодействовать, так как взаимодействуют, скажем, старшие, так и будут младшие. Еще вопросы? Уточнения? Исчерпывающая информация. Спасибо большое журналистам, спасибо большое вам за пресс-конференцию. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое.